говоря, промышленной революции. Все развитие проходило под знаком вот такого, вот общества, в рамках этого общества. Конечно, это было очень медленное развитие, конечно, рост был не на проценты в год, а на проценты в столетие, но он все-таки был. Это все-таки был не каменный век. Но этот порядок принципиально несовместим с конкуренцией, к сожалению. Поэтому эффективную экономику построить в таком порядке невозможно. И вот это вот, вот эти ренты, они расцениваются как коррупция, поэтому коррупция на этом уровне – это неотъемлемая черта этого порядка, это не болезнь, от нее бессмысленно лечить такой порядок, нужно менять весь порядок для того, чтобы не было коррупции. К сожалению, так живет до сих пор большая часть мира. И только вот, те, кого называют золотым миллиардом, они сумели построить другой общественный порядок, основанный на открытом доступе к открытой конкуренции в политике и экономики, и это позволило сделать рывок невиданный вообще истории человечества. Ну, косвенно это позволило сделать рывок и тем странам, которые до сих пор не произошли, потому что они могут заимствовать инновации, они могут получать какие-то капиталы и так далее, и так далее. Но все равно, то, на чем настаивали все экономисты на протяжении 30 лет, как на каком-то феномене, который невозможно объяснить, который не должен существовать, что развитые страны продолжают развиваться быстрее, чем развивающиеся, то есть отрыв возрастал очень долгое время. Это было связано именно с тем, что у них был открытый доступ, а у тех стран не было открытого доступа. И э, вовсе не с тем, что одни брали других. Часто говорят, что вот давайте построим демократию, и у нас все будет. Оказывается, это не так. Демократию, ну, этот вопрос разбирали с Могдой и Робинсом. Как возникает демократия? Ну, вот есть так называемый принцип порядка. Э, наверное, многие слышали в разных очень применениях. Э, 20% получает 80% доходов. Ну, почему я говорю именно как принцип порядка? Потому что порядок первым его открыл, именно изучая доходы домохозяйства. То есть на самом деле это закон природы, и он присущий э, вот, распределению там, песчинок на пляже, звезд в небе, слов в языке э, и так далее. То есть он разных называется по-разному, в разных дисциплинах. Но вот это распределение, оно очень универсально, То есть оно не навязано никем, оно отражает природные способности людей. Но в отличие от песчинок на пляже, вот эти вот 80%, они имеют силу, потому что их... Много. И они хотят перераспределить вот эти 20% в свою пользу, всегда. В любой стране. Вот э, к чему это приводит. Если они просто вот, хотят перераспределить и больше ничего, то они э, угрожают бунтам. Бунт уничтожает э, капитал. То есть элита от этого бунта теряет больше. Поэтому эта угроза бунта ну, говорят в теории Игорь То есть э, те, кому он угрожает, готовы поделиться, потому что они понимают, что э, те, кому нечего терять, могут таки пойти действительно на потому что им нечего терять. А, а есть люди есть что терять. Особенно, когда это капитал э, либо материальный, либо интеллектуальный, но не земля. Потому что земля не разрушается, а капитал разрушается. Поэтому, э, элита идет на уступки, но если это не демократия, то она их потом забирает обратно, как только народ расходится с своего Майдана, она забирает все обратно. Вот э -э так работает большая часть диктатуры. Э -э что сказали о самом Беллоконсе? Когда есть достаточное количество капитала, то для элиты становится выгодно э поделиться властью, то есть установить гарантии э вечного перераспределения, и таким образом откупиться на веки навеки от вот толпы, которая хочет перераспределения. Это и есть способ установления демократии, как он исторически работал. Но э, при этом надо понимать, что вот те люди, которые э, хотят перераспределения, они ведь хотят именно перераспределения. Они, они не хотят возможности, они хотят перераспределения. И почему это так... Почему это так оказалось таким неустойким? Потому что если э, обмен и рынок воспринимается как э, игра с нулевой суммой, о чем мы говорили в самом начале, да, то э, невозможно, распределить, э, невозможно различить э, ренту и прибыль. И даже установив демократию, это общество не сможет их разделить. То есть, э, любое предпринимательство считается мошенничеством, э, любое, любая экономическая деятельность считается перераспределением, и в результате э, она, лю, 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 любой, любой бизнес и богатство нелегитимны. То есть вот, вот этот вот э, плебс, он будет хотеть именно перераспределить собственность, считая ее несправедливой. Но одно из следствий для того, что э, Имущие будут искать не демократии, а диктатуры, потому что они будут понимать, что демократия в случае чего заниматься первым делом для приватизации. А другое следствие в том, что права, права собственности слабые, и э, бизнесу нет смысла быть честным. Права собственности слабые, это означает, что любой рейдер, который приходит кого-то захватывать, ну, заниматься, собственно говоря, распределением, не будет случаться противоречия, потому что он не будет защищать того, кому он пришел. И в результате действительно большая часть собственности по факту окажется в руках рейдера. Плюс бизнесу нет смысла быть честным, значит, соответственно, он будет таки заниматься поиском ренты, потому что его права в собственности одинаково негативны, чем бы он ни занимался. В результате получается, что поиск ленты действительно доминирует. То есть бизнес занимается поиском ренты, приходит рейдер, его отжимает и тогда уж тем более это аренда, И, и что получается? Получается, что замкнутый круг. Короче, то есть, поскольку поиск ленты действительно доминирует, люди на это смотрят и говорят, ну да, это все мошенники. Это эти все собственники, они все мошенническим образом свою собственность получили. И это подтверждает э, вот это вот мышление в мы судьбы Поэтому оно оказывается таким стойким, даже несмотря на то, что все обстоятельства с примитивных времен уже давно-давно давно изменились. Как это работает при ограниченном доступе? Значит, когда доминирует это мышление, то элита может легко откупиться от людей, которые используют такую точку зрения. И это очень хорошо ложится на вот эту вот общую логику ограниченного доступа. То есть это просто еще одна группа, которая способна на насилие, ну, говоря в терминах ограниченного доступа, которые дают ренту, то есть откупаются от нее перераспределение. и э, в результате получается, что ну, можно, можно жить даже при демократии с ограниченным доступом. Просто откупаются. Это получается популизм. Дальше. Что очень важно, на что настаивали, при что привилегии элиты вот, при ограниченном доступе, они обязательно персонифицированы. то есть нет универсальности. Если универсальный закон, то это уже путь в сторону от ограниченного доступа. А это означает, что настоящая стабильность, стабильность правил игры невозможна. Возможна только стабильность в смысле персональной. Пока власти Янукович, у нас стабильность. Да? Этого нету, значит у нас нет стабильности. Э, ну, в те времена, когда это были короли, это хотя бы было на, на время жизни человека, но сейчас это тем, тем более не работает. Значит, такая экономика неэффективна, она не гибкая, потому что любые перемены приводят к тому, что изменяются личные отношения, и эта система начинает рушиться. И она не стойкая, потому что любой внешний шок, он э, разрушает сложившиеся вот эти отношения и, соответственно, может вызвать гражданскую войну и, и все что угодно. Ну а коррупция в данном случае, как я уже говорил, это просто встроенная эта система систему вещь. то есть от нее, не избавившись от этой системы отношений, нельзя избавиться от коррупции. Э, ну, главное, э, Сами написали. Главное, если выразить нашу теорию в двух словах, то эти краи, страны не больны. Они просто другие. Они просто еще не произошли. Дальше. Очень важный момент, с которым мы тут например, постоянно сталкиваемся, что государство не единое. Это коалиция каких-то планов, каких-то сил, которые могут иметь разные интересы и держат их вместе. Взаимопомощь в поиске рынка. Но на этом можно играть. Еще один важный момент. Норт-Уэнгестый различают ну, условно, потому что теория еще развивается, три стадии этого отличного доступа. Хрупкая э, ⁇ это там, где э, все время есть угроза войны, где нет централизованного контроля над насилием, где э, в стране бегают какие-то банды, которые могут э, в любой момент дестабилизировать власть. Базовый – это когда власть контролирует все и вся, то есть нет ничего, что не контролируется государством. И э, зрелый, который, в принципе, уже может куда-то переходить, это когда поддерживается, на самом деле, широкий круг организаций, в том числе и не государства. Вот то, что у нас было с 2005 по 2010 год, по 2009, это было, в общем-то, разный доступ. То, что пытался установить Янукович, и то, что было во время СФК, то, что фактически сейчас есть в России и Белоруссии, это базово. То, к чему очень часто скатываются страны, проскакивая стадию базового, в случае установить диктатуру, это как раз крупки. И это опасность, которая сейчас больше всего нам угрожает. Причем, что интересно, что нету такого, чтобы страна обязательно развивалась снизу вверх и все. Она может всегда откатиться. А вот переход, в обра... переход э, то есть между этими стадиями может в разные стороны. А вот переход к открытому доступу это уже не будет. Что такое? Э... А, сейчас я помню. Давайте уже закончим с ограниченным доступом. Значит, как работает ограниченный доступ к Украине? Как, как у нас это все выглядит? Это модель, которую в свое время мы развили еще не зная как, термина ограниченный доступ, не зная ничего теории, потому что ее тогда еще не было. Но когда э, я посчитал, что мы писали на я понял, что о чем мы это, на самом деле писали. Значит, э, есть такой э, феномен. Вот, когда э, есть некий э, ресурс... Источники Многие такие источники, они исчерпаны. То есть, э, ну, например, классический пример это рыба в пруду. Значит, если его слишком много потреблять, то он исчерпывается. Вот есть э, либо э, естественные ресурсы, либо, например, государственная собственность. Вот Если у все время с нее ее доить да, и не падает, то она тоже перестает быть источником энергии. Есть какой-то игрок, который из этого источника черпает. Ну, например, рыбак, который сбрасывает удочку в этот пруд. Ну, на самом деле это может быть какой-нибудь отраслевой лоббист, это может быть олигарх, это может быть представитель какой-нибудь большой группы населения, пенсионера, афганцев, что то вот такой игрок один, он успешно черпает из этого источника. Когда их становится много, то э, они, этот источник, если этот источник не нем не э, принадлежит, истощают. Это называется трагедия общего ресурса. Ну, есть очень хорошая книжка Элена Олсон, которая э, э, пережила Татьяна Тер, э, которая посвящена как раз этой трагедии общего ресурса. Но э, Элена Олсон писала той не Олсон. Полсон двочек. Постом, извиняюсь. Элена Полсон. мы еще поговорим. Элена Острен писала об одном из способов преодоления трагедии этого общего ресурса. Это когда вот все эти игроки объединяются между собой, заключают какой-то договор и договариваются о том, чтобы употреблять не больше, чем какое-то количество. Ну, это хорошо работает в традиционных обществах, там, где люди всегда живут друг с другом, вот, всю жизнь, их предки и потомки тоже живут друг с другом, это работает, в остальных случаях это тяжело работает. Есть э, следующий способ, который э, Гарольд Демсенс написал как э, источник прав собственности, это классическая работа, которую он получил Нобелевскую премию, э, этот источник приватизируется, то есть права собственности у индейцев, когда они получили э, нестрельное оружие и казалось, что дичь и исчерпаема, возникли именно таким образом. Они увидели, что Иисус Христов исчерпывается и поделили лес на частные куски. Вот это было общественное Но э, у нас э, работал, продолжает работать по новому третий способ, который связан с тем, что появляется авторитарный арбитр, то есть э, тот, кто способен силой навязать свою волю этим всем игрокам. И он э, приходит и говорит, вот я тут, э, я не разбираюсь в том, как вы там это все добываете, но я зато могу вас всех к да, Я между вами всеми распределяю вот эти квоты, распределяю квоты таким образом, чтобы избежать истощения этих ресурсов. И в результате всем вроде как становится лучше. То есть, э, поскольку один продолжают получать прием из этого источника, они, в общем-то, готовы признать власть этого Но другое дело, что он э, и вот ту же самую силу, которую он использует, он может использовать для того, чтобы забрать у них большую часть этой ренты. То есть э, он может даже устроить аукцион, кстати. Вот, а они сам самцами, и может, прием Каждый придет, скажет, давай ты мне дашь э, вот, на 10% больше, и я 5% тебе отдам. Таким образом, он может конфисковать всю ренту. Но, на самом деле, умный арбитр, чья с некоторым, которых мы видели, этого не делает, он оставляет часть ленты у, у игроков, но он говорит, это же я вам оставил, понимаете, что я мог, мог бы забрать, а я оставил, Оставляет мир на лояльность, а вот э, если э, я буду, то я у вас заберу только часть, а если придет мой конкурент, то он у вас может и больше забрать, поэтому лучше вы со мной имеете дело. И ну, таким арбитром, например, был президент Кущев, На самом деле, эти арбитры образуют иерархию. Но, казалось бы, есть источники ренты, да. Ну, понятно, они исчерпают. Но есть же рядом еще конкурентный сектор. То есть в рентоориентированном секторе арбитр действительно повышает общественное госсостояние, поэтому его там признают. А в конкурентном секторе есть монопольная рента, которая точно так же так сказать, эти игроки уничтожают. Ну, монопольная рента – это плохая вещь, все знают, что монополь, потому что не получает монопольную ренту, общество в целом проигрывает. Но беда в том, что когда люди не понимают разницы между рентой и прибылью, вот когда есть это самое мышление то арбитр распространяет свою власть на всю экономику, в том числе на конкурентный сектор. И он, вот тот же самый Кучма, устанавливал там монополии, Всюду только ему это было выгодно. Но она не распространяется слишком далеко, потому что в некоторых случаях это невыгодно, но это отдельный вопрос. Но самое главное, что в конкурентном секторе это снижает общественное состояние, а люди этого не замечают. И вот таким образом они позволяют установиться режиму, и существовать режиму с э, доступом. То есть э, вся конкуренция в экономике, ну, нарезка отраслей, да, произошла вся конкуренция на самом деле в данном случае придушена. И э, у всех их доходы зависят от отношений с арбитра. То есть это и есть порядок с ограниченным доступом. И опять же, как мы уже видели, в его основе лежит э, вот это мышление терминов суммы, которое не позволяет людям отличить ленту э, прибыли. Э, я хочу еще раз подчеркнуть, что ограниченный доступ это всегда привилегия привилегии всегда связаны с ограничением каких то прав. Этот рисунок мне, моя дочь студентка нашла, он идеально объясняет, почему при ограниченном доступе невозможна настоящая свобода. То есть равных правил игры при этом ограниченном доступе быть не может. Каким образом обеспечивается у нас неравное. Ну, понятно, в средние века был привилегированный класс помещиков, только они имели право носить оружие, только они имели право владеть землей. У нас никаких таких родовых привилегий уже не нет. нет. У нас зато есть э, закон, который как дышло, и самое главное, что э, гибкий То есть, э, бывает рамки закона либеральные. Там можно делать очень много всего ну, свободно. Бывает тесно, например, в европейских странах все зарегулировано, но там все равно четкие рамки закона. Тут ты в законе вышел, будешь наказан. А бывает такое, что закон сделан такой, таким, чтобы его просто нельзя было соблюдать. Вот как, вот как на этом на Значит, при этом получается, что единственный способ действительно каким-то образом э, сделать так, чтобы этот закон соблюдался, это вот поставить бетонный блок. в буквальном смысле, то есть вот я жил на улице, которую с двух сторон поставили знак кирпич, ну, по ней начали ездить в две стороны. Она ну, да, кто-то в односторонней, но ну, раз поставили с двух сторон, но ну, все равно, когда нужно было действительно этим строителям перекрыть, они ставили бетонный блок. В любом смысле слова. То есть это не только, не только э, Почему у нас эта ситуация сложилась? Почему сложилась ситуация, когда строгость законов российских умаляется не обязательно в Вот российский социолог Владимир Волков объяснил это, по-моему, достаточно убедительно. В свое время Петр Первый пытался провести авторитарную модернизацию, то есть навязать законы, которые противоречили практике. Что из этого вышло? Ну, раз закон противоречит практике, значит, все нарушили. Если все нарушители, ну, такой ситуации быть не может, естественно, всех покарать нельзя. Поэтому вот, главный принцип правового государства, закон о всех, соблюдаться не может. Потому что тогда все придется сажать в тюрьму. Соответственно, появляется кто-то, кто решает, кому применить этот закон, а кому не применить. Поэтому законы пишутся для дураков, а по-настоящему все решает кто? Начальник. И только в русском языке, в украинском, соответственно, государственные служащие называются начальник, Потому что он решает, кому применять закон, кому нет. И доходит до того, что просто вот как Хрущев в, в свое время сказал, когда ему не понравился закон, он сказал, что нельзя расстрелять борцовщиков по закону, потому что нет такого закона, чтобы их расстрелять. А кто, а кто главнее? Мы или закон? Мы расстреляем, да. Потому что мы главнее, мы начальники главнее, чем закон. Это принцип существования такой системы. Значит, э, она тоже имеет свой э, такой порочный путь, потому что вот эти начальники, они могут использовать свои права для того, чтобы заниматься вымогательством, соответственно, накапливать огромные деньги за счет этого, и, и этими деньгами дальше оперировать, либо они могут непосредственно свои, свою вот эту вот власть, опять же, власть это не переводится на другие языки, применять для того, чтобы поддерживать законы неисполненных. Поэтому в результате получается, что опять же образуется прочный порочный клиент. Есть люди, которые заинтересованы, и они имеют рычаги для того, чтобы держать, для неисполнение. Значит, как это работало у нас в последние годы? Ну, во-первых, Советский Союз смог победить и установить у себя эту плановую экономику только потому, что там существовал принцип исполнения закона. Фон Мизес еще в 2021 году показал, что плановая экономика существовать не может, если буквально придерживаться ее принципов. Но поскольку в Советском Союзе их придерживались не буквально, там существовала традиция неисполнения законов, там с первых, э, с первых лет э, возникли такое, возникло такое явление, как вот, вот, гибкая законность, революционная, да. И э, поскольку... Было запрещено нормальные обмены, нормальные отношения, это вот явление, которое называется блок. Э, в чем оно состояло? Э, поскольку люди все равно обменивались, все равно рынок какой-то существовал. Это все-таки естественная вещь для людей, но э, сделать на таком рынке, э, ну, то, что называется enforcement, невозможно, потому что закона нет. Государство не защищает человека. Ну, он вне закона. Соответственно, с кем можно обмениваться? Только с близкими людьми, знакомыми, да, у которых есть репутация. Соответственно, возникает сеть, неформальная сеть, которая основана на репутации, которая называлась в Советском Союзе плат. По плату можно было достать все, что угодно. В магазинах этого не было. По плату можно было добиться назначения на пост какой-то, стать директором, поступить в ВУЗ и так далее. Все это можно было только по плату. Без блата, без, вот говорили, что можно делать много вещей бесплатно, но не без плата. такая подруга. И эти, э, что для нас важно, что эти сети, они же, естественно, пережили Советский Союз, они способны для пути, для, для, для каких угодно противозаконных действий, то есть, той же самой коррупции, как бы с ней законами не боролись, какая есть власть, она не истребима. Вот. И э, вот эти вот отношения, они трансформировались э, в то, что э, власть у нас неразрывно соединена с бизнесом. Не потому, что они, вот, где-то там был хороший предприниматель и хороший бюрократ, они на каком-то уровне встретились и внимательно подкупил бюрократа, как обычно представляют. Так. А потому, что они просто происходят из одного уровня советской номенклатуры, которая была главной. И э, вот это делает их очень прочным. То есть, вот, например, тот же самый Донецкий план, с которым мы цифровались, он уже происходил в советских. Тот же не план происходил в советских mm -hmm. э, И это, к сожалению, очень прочное. То есть э, они основаны на таком вот обмене, что бизнес обеспечивает начальникам э, бренту, богатство, а начальники обеспечивают крышу и обеспечивает источники этой реки. Все это объединено в Народ оказывается вне Причем народ ну, до последнего времени, сейчас я буду говорить, он как бы, как бы он может воздействовать на начальников, теоретически у него есть какие-то да, значения, может воздействовать на бизнес, но он этого не делает, потому что бизнес он считает, что это все, все мошенники. Ну, все же мошенники. Какой смысл что-то что с ними делать. А вот эти вот начальники, но они же все все коррумпированные. То есть, опять же, какой смысл голосовать за вот кандидата, который может быть честным, если они все все равно коррумпированы, лишь бы делиться. И э, в результате они не безосновательно считали, что народ э, просто объект манипуляции, что вот как они захотят, так они его выберут. Ну, э, это такой был социальный факт, который мой коллега Евгений Головахов, социолог, мы делаем вид, что прощаем им, а они делают вид, что прощают нам. Ну, то есть советский факт, э, когда мы делаем вид, что работаем, они делают вид, что платят, ну, он трансформировался в такой вот. Мы им прощаем э, большое образство, а они нам прощают всякие мелкие прыжки. Да вот в данном случае пассивный Да. Что мы получаем? Мы получаем вот такую вот пирамиду. В одном углу неформальном это мышление в терминах суммы. От него происходит слабое право собственности, от прав собственности происходит поиск ренты. Ну, я просто напоминаю, свожу все в системе. И от, от поиска ренты происходит мышление в терминах нулевой суммы, потому что он подтверждает то, что это действительно нулевая сумма. По другую сторону, да, и, и, от, по, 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 поиск ренты происходит авторитаризм авторизованный арбитр, который защищает. И э, он дополнительно заинтересован в том, чтобы права собственности оставались слабыми, потому что если они будут сильными, он не будет нужен. Э, дальше. И те, кто имеет слабые права собственности, они могут обратиться только к арбитру и снова снова -таки поддерживать Это вот как работает ограниченный доступ у нас. Э, с другой стороны, с формальной, есть неисполнимые законы, которые применяется избирательно. Это обеспечивает э, чиновников э, источниками дохода, но на самом деле оно же ослабляет право собственности, потому что э, право собственности не только право владеть вот столом, да, но и получать от него какой-то доход, если, если я могу это получать Права на доход нарушаются э, таким государственным рекетом, ну и, собственно говоря,